Привет, малыши! Я хочу поделиться с вами одним секретным секретиком. Только обещайте, пока синего трактора ничего не рассказывать, ведь это сюрприз. Обещаете? Хорошо. Я приготовил для синего трактора новогодний подарок. Сейчас покажу. Это вот такой новогодний рюкзачок. Смотрите, на нем также изображен синий трактор, который везет животных в своем прицепе. А вы знаете, какие животные сидят в прицепе? Это коровка, му. Это котенок, мяу-мяу. Лошадка, иго-го. Поросенок, хрю-хрю. Я уверена, что вы, малыши, назвали всех животных правильно. Ну что, давайте позовем синего трактора. Мне уже не терпится вручить ему этот подарок. Как думаете, ему понравится? Я очень надеюсь. О, кстати, вы заметили мои интересные заколочки? Смотрите, какие милые снеговички. Прямо новогодние. Ну все, зовем трактора. Синий трактор! Что это такое? Это для тебя подарок, синий трактор. Это я дарю тебе такой чудесный рюкзак. Вау, я просто обожаю подарки. Уху, давай скорее его открывать. Итак, мы открываем наш волшебный рюкзачок. Что? Самое первое. Ух, ничего себе, даже и не поместилось-то в рюкзак. Доска для рисования, смотрите. Давайте что-нибудь нарисуем. Что хотите? Я знаю. Я думаю, мы все хотим нарисовать синий трактор. Маленькое колесо. Колесо побольше. Шик-тик-пуньк. Так, кабина. И капот. Труба обязательно. Вот так. Лесенка. Фаркоптик, конечно же. И здесь будет прицептик. Шик-шик. Вот, и здесь будут животные. Отлично, как вам такое? Ой, забыли перерисовать. Во, отличный, чудесный трактор получился. Едем дальше. Так, снова опускаем руку и... Ой, что же это? Ой, что же это? Смотрите, это же мыльные пузыри. Ух ты, пух ты, давайте-ка подуем. Вау, вот это были крутые пузыри. Мне понравилось. Так, смотрим дальше, что у нас там в рюкзаке. Так. Ой. О, это очки. Тоже, кстати, синий трактор. О, какие крутые. Что они здесь делают? Интересно. Так. Вау, это же звездочка на новогоднюю елку. Ух ты. Вау, смотрите, как круто! Прям моего цвета! Вау! Классная! Спасибо, коты! На елку себе повешь сегодня. Так, дальше смотрим. Ой. О, это что так? Это губная гармошка? А кто на ней умеет, интересно, играть? Я умею! Хотите, покажу? Вау, коты, ты прикольно умеешь играть. Можно я тоже попробую? Прикольно. Ребята, у вас есть такая губная гармошка? Вы умеете на ней играть? Так, что у нас тут еще есть? О, это же лошадка. Из мультика «Синий трактор». Иго-го, лошадка. Так, с ней, кстати, можно купаться. Так, что еще есть? О, трактор. Это кусочек мяса для подкрепления тебе. Ужин приготовишь вкусный. Так, что еще у нас тут есть? Ух ты, какая лошадка блестящая, красного цвета. Это, кстати, тоже елочная игрушка. У тебя будет целых 2 новеньких уже синий трактор. Так, игрушки заканчиваются. О, еще тут есть вот свинка из мультика «Свинки Пеппы». Ну, может быть, тебе будет скучно, захочешь поиграть. Так, что еще? Вау, ракета игрушечная, посмотрите. Сразу песенка вспоминается, правда? Полетим мы высоко, полетим мы далеко. Все, ребята, мы достали все игрушечки из рюкзачка, он теперь пустой. Ну что, синий трактор, тебе понравились мои новогодние подарки?
Ну, конечно, коты, как же они могут не понравиться? Это все чудесные подарки. Спасибо тебе большое. Я тоже тебе приготовлю классный новогодний сюрприз. Вау, я люблю сюрпризы! Ребята, если вам понравился этот выпуск, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. С наступающим Новым годом! Пусть вам все подарят очень много классных подарков. Пока-пока!